Всем привет! Меня зовут Катя Мочалкина, и я актриса мюзикла «Сезон дождей». 16, 17 и 18 июня пройдут наши спектакли на сцене концертно-театрального зала «Академический». Можно долго говорить об уникальности нашего проекта, об уникальности нашего сюжета, музыки, хореографии и так далее, а лучше просто прийти и посмотреть, и насладиться нашим проектом. Приходите, мы будем вас ждать. Неужели все прошло как сон?